Что мы достанем? Что-то вижу, ребят. Это железяка. А нет, ни хрена себе, смотрите, это не железяка. Посмотрите, какой кинжал. Какой красивый расписной. Посмотрите, здесь якорь нарисован. Посмотрите, какая ручка. А здесь вон, охренеть, ребят, посмотрите, здесь корабль. Корабль дует, вон, смотрите, какой-то небесный бог. Круто. Вот это находочка. Вот это находочка.